Бабушка, прости, я сейчас все соберу и помогу донести твою поклажу. Как можно? Такой знатный господин будет тащить мои котомочки. Хоть я и граф, но донесу твои вещи не хуже простолюдина. Ну что ж, тащи. Донесешь, я тебя награжу. Домик мой совсем рядом, да и поклажа не тяжелая. Тебе это туда дотащить сущие пустячки. Вот, совсем не тяжело? Нет, очень тяжело. Узел давит, как каменный, а яблоки словно свинцовые. Погляди-ка, такой молоденький, а не можешь снести того, что я, старуха, не раз таскала. Бабушка, не могу. Поздно, милок, коль взял работу, потянешь. Хотел старушке я помочь, а угодил в беду. И вот уже идти не в мочь, но все равно иду. И нету сил, и свет не мил, за что мне столько бед? Я в передрягу угодил, каких не видел свет. Давай, тащи, не хнычь, милок, пощады не проси. Несут все люди тяжкий груз, и ты давай неси. Я слаб, мне страшно, жуткий лес, и грузом я горбат. Терпи уж, если в лес полез, то нет пути назад. Зачем на свете мы живем? Прими свою судьбу. Давай немного отдохнем. Мы отдохнем в гробу. Давай же, бабка, отдохнем. Все отдохнем в гробу. Давай, бабуля, отдохнем. Нет, отдохнем в гробу. Матушка, зачем вы гостя пугаете? Я? Мы с молодым графом шутили всю дорогу, пока он нес меня и мою ношу. Ты, доченька, ступай в дом, а то он еще в тебя влюбится. Влюбиться в такую красотку? Поднимайся! Здесь ты оставаться больше не можешь. Я тебе помог, а ты посмеялась надо мной, в чащу завела, а теперь выгоняешь. Человек не знает своей судьбы и не может судить, что плохо, а что хорошо для него. За твои труды вот тебе награда. Шкатулку эту береги, она тебе пригодится. И коли я тебя в чащу завела, я тебя и выведу. Захочешь старушку навестить? К гусям обращайся. За что ты сгубила меня, старуха? Что со мною? Где я? Ты в замке. Тебя спас наш король, когда возвращался с охоты. Когда тебя нашли, ты больше напоминал снеговика, нежели человека. Не вышло у старухи меня уморить. Благодарю вас, ваше величество, за мою жизнь. Мне хочется выразить вам свою признательность, но, к сожалению, у меня ничего нет. Только вот эта шкатулка. Как эта шкатулка оказалась у тебя? Отвечай! Я получил ее от одной странной старухи, которая едва не погубила меня.
Так объясните же, что происходит? Жизнь моя наполнена нестерпимым горем. Ну, слушай, было у меня 3 дочери. Король призвал к себе любимых дочерей однажды. О, дочери, отец ваш старый, скоро между вами королевство разделим. Скажите же мне, как вами я любим? Я вас люблю, как пчелы любят мед. Люблю, как шелк, что лучше всех других. Приятно слов звучание таких. Что ж, младше, молчишь, сказать изволь. Без соли пища не имеет вкуса. И я люблю отца, как любят соль. Король был в ярости. Да будет же тебе наградой соль! Ступай же в лес, живи в глухом лесу! Никто не знал пощады короля. Он дочь прогнал. А утром вдруг увидел, дорога жемчугом усеяна, как градом. «Откуда жемчуг?» – вопросил король. То слезы дочери, проплаканные ночью, скрепились в жемчуг. И узнал король содеянного ужас и позор. На поиски принцессы весь свой двор отправил, но тщетно, не воротишь того, что сделано в пылу безумных слов. Король жесток и глуп, и вот отныне глупость жемчугом цветет. С тех пор нет мне покоя. Не ведая того, в своей шкатулке ты принес слезы моей бедной дочери. Я так хотел бы увидеть ее наяву. Надо разыскать старуху. Но отправляя меня на погибель, бабка смеялась, мол, никогда меня не найдешь, хоть у гусей спрашивай. Что, гусь, не скажешь, где искать проклятую старуху? Не скажешь? Ну, пожалуйста, ну скажи. Эх, живи, бедная птичка, что с тебя возьмешь? Спасибо, граф, что освободил меня. Найти бабушку непросто, но если пройдешь гору непреодолимую, реку быструю-быструю, чащу непролазную, то найдешь ее. Во как! Не обманула бабка. Непреодолимая. На нее невозможно забраться. Мы заберемся. Вот река. Из ее вод еще никто живым не выходил. Мы выйдем. Чаща непролазная. Пролезем. Это же гусятница, старухина дочка. Ну, если мы нашли одну ведьму, то найдем и вторую.
Я ее видел. Наяву. Это все ее слезы. Пойдем, граф. Ее надо спасти. Матушка, почему вы убираетесь ночью? Гостей жду. Ты, доченька, ступай пока в дом. Проходи, король, давно жду тебя. Настрадался, наказал сам себя так, что никто другой бы и не смог. Что ты сделала с моей дочерью, ведьма? Сам бы попробовал красавицей в диком лесу пожить. Спрятала я ее в этот облик страшный, дабы не обидел кто и не узнал ее тайны до времени. Тут она дурному не научилась, а лишь сердце свое в чистоте сберегла. Выходи, доченька. И ты, надеюсь, не в накладе? Или обижаешься на меня за яблочки? Бабушка, спасибо. Понял я, что не всегда добро добром видится. Прости за глупость мою и что тебя бронил. И не всегда красоту глазами разглядеть можно. На свете людям не дано узнать свою судьбу. Но все же один идет вперед, не зная, что к чему. Другой же ухом не ведет, и жизнь проходит зря. И что его в дальнейшем ждет, не знаю даже я. Нелегок путь, дрожит тропа, ветвится под ногой. Но впереди тропина тьма и ни одной прямой. И все дороги наперекрень, простого нет пути. Но вы должны пройти свой путь. А как же не пройти?